Ну, здесь у нас уже такие лечебные боли. Это у нас чай Матум. Он очень хорошо, написано вот даже давление, там нормализует. Тайцы его вообще пьют постоянно, но чай этот очень хорошо при кашле, бронхитах, каких-то легочных заболеваниях. Он очень вкусный, там буквально дольку надо на пол-литра, даже полдольки может, ну по вкусу заварить, настоять в термосе, и очень-очень вкусный. Он по вкусу как компот.